Итак, как мы вам и обещали, у нас есть гости в студии. Говорим о конкурсе социальной рекламы под названием «Тебе выбирать». У нас сегодня в гостях организатор этого конкурса, специалист Запорожского областного центра молодежи Валерия Овчарова, а также победительница в первом конкурсе в номинации «Внешняя реклама» да, в печатных СМИ Юлия Пилипенко. Доброе утро. Доброе, доброе, доброе утро. утро. Так много спілкуемся с Центром молодежи, что каждый раза задумываемся, сколько же у вас фахівців. Каждый раз проходите в Це нові і нові. Я так розумію, що активна діяльність центру цього разу виловилася власне в такий конкурс реклами, соціальних mm -hmm. рекламних роликів. Розкажіть, що це було, хто запрошувався до участі та які були умови? Mm -hmm. Даний конкурс ми вирішили провести в рамках всіх акції «Відповідальність починається з мене». І організували такий конкурс соціальної реклами, і він був в двох напрямках. Це здоровий образ життя і популяризація волонтерської діяльності. Конкурс проходив середі молоді, тобто вважається, 14-30 35 лет и... Участвовала вся область, участники были из Энергодара, и Бердянска, Энергодара. То есть мы были рады, что представлены были практически все районы, ребята были задействованы. Конечно же, в основном была школьная молодежь, вот, но и студенческая молодежь тоже не подкачала. И поучаствовали все, около 53 заявок было, но в рамках того, что это был первый раз, как бы мы рады такому результату. О, более 50 заявок до первого конкурса, это в принципе неплохо. Какие-то были отдельные номинации, вы распределяли там по Учитывая то, что как раз наша победительница работает с наружной mm -hmm. рекламной, mm -hmm. я так понимаю, еще были видеоролики. Какие были критерии? Да. значит, Работы принимались в таком формате: социальная внешняя реклама. Та, которая в дальнейшем мы ее предполагаем размещать на билбордах, сетилайтах, социальная печатная реклама. Та реклама, которая будет размещаться на информационных буклетах Запорожского областного центра молодежи. И социальная видеореклама. Ребята снимали свои ролики, и мы планируем их репродукцию, потому что идеи хорошие, но снятый mm -hmm. как бы слабовато. Ну то, то, с то что за большего что было была аматорская Конечно, конечно, ребята не профессионалы, не рекламщики, ну не оператор, да, не режиссер, они не умеют. Они просто искренне, душевно показывали то, что они умеют делать. И, и... самое главное была идея. Я так понимаю, да, конечно. Реализация это уже в принципе то, что вы собираетесь впоследствии с этим помочь. Да, да, вот. И мы планируем сделать их репродукцию и дальше распространять на оригинальном ТВ, то есть показывать вот такие их добрые дела. Mm -hmm. И, и, и таким образом популяризировать такие хорошие ценности в наше общество. здебільшого, какие самые темы? высвечивалась в тех работах, которые угу. подавались на конкурс? У нас вот было два направления, да, но ну, здоровый образ жизни угу. и волонтерская деятельность, но больше все-таки работ было по здоровому образу жизни. Вот с волонтерством... и что волнует, как говорит, угу. школьников и молодежь? Извечные темы: курение, алкоголь, такие вот, да, заболевания вич-спид. Угу. Вот, то есть эти, наверное, проблемы, они до сих пор остаются актуальными для нас, и вот ребята были обеспокоены решением этих проблем. Что самое интересное, мне вот почему нравятся такие конкурсы, потому что ребята не только вот думают, да, о каких-то проблемах, но в плане созерцают их и понимают их какую-то серьезность, глобальность, они еще и подходят к этому творчески в плане того, что они подбирают решение этих проблем. И в роликах, в рекламах они работают с положительными образами и не говорят о том, что вот плохо, а говорят о том, как должно быть хорошо и это радует и действительно наверное это правильно и спасибо всем участникам за то что они вот так вот подошли к этому конкурсу поучаствовали не просто остались стороне а приняли активное участие и я думаю что это представители тех людей которые имеют действительно активную жизненную позицию у нас кстати ну будем учитывать что это ролики аматорские как сказала валерия есть несколько роликов которые стали финалистами этого конкурса я думаю что самое время посмотреть Да, ну, вони, в принципі, короткі, можемо все посмотреть. Ну, Давай з чогось почнемо. У нас є один із прикладів подібних роликів. До речі, потім поговоримо із фінаристкою конкурсу і дізнаємося, які саме роботи виявилися гідними отримати нагороду від почесному Ну, а також ту саме був у цьому журі, також розкажемо. Временами судьба буває к нам благосклонна. временами не очень. Но по большому счету каждый из нас сам выбирает свой жизненный путь. А есть люди, которые становятся заложниками судьбы. Задумайтесь, часто ли мы помогаем пожилым, одиноким людям? Делать добрые дела – это прекрасно, для этого не нужно много времени или денег. штука судьба, кому-то она жестока, а для кого-то творит чудеса. Как раз посмотрели один из роликов по направлению, как вы говорили, социальная работа, волонтерство. Угу. Кто Чуято снимал этот работу. ролик, да. Это Мелитопольский профессионально-строительный лицей. Ребята из Мелитополя, студенты этого лицея, они отсняли эм, свою работу. Вот то, что они делают, они ее и показали. То, что они помогают людям пожилого возраста в том плане, что они помогают обустроить их жилища, ремонт помогает? Да, делать. да, и это делается абсолютно. Mm -hmm абсолютно бесплатно, я считаю, что и материалы и, и... и физические, Физи... да, то есть они уделяют этому огромное время, но я думаю, что это и им польза, ведь они какие-то опыт из этого получают, да, учитывая специфику их образования. Вот, ну ребята молодцы и присутствовали вчера на финале, очень радовались победе, не ожидали. Они победители. Они победители, они заняли первое место в номинации социальная видеореклама. Жюри нас выбирало по ощущениям. Вот угу. тепло шло от этого ролика, такой Душевний і вибралі імна от відчуттям, по, по емоціям ну, до церемонії так? нагородження. Думаю, ми ще повернемося. Давайте подивимося ще кілька робіт. Uh -huh. і прокоментуємо чиї це роботи та хто був їх автором. Богу, что концовка ролика была то, что надо. Ты думаешь, ты поиграл в футбол и потом и вернулся. Да, и вернулся к тому же. Он... А нет, выбор был правильный. Что это был за. ролик? Гон Марадону сказала. Кем был снят этот ролик и да. какой приз он получил. Да, это Валянский Иван, студент Запорожской инженерной академии занял второе место номинация социальная видеореклама вот благодаря нашим спонсорам призы были достойные Это и денежные премии и подарки и сувенирная продукция в общем ребята ушли с пакетами довольные счастливые и их труд был оценен Юля вот. Пилипенко, в принципе тоже ушла счастлива с конкурса вы победитель в какой номинации я победитель в номинации буклетная социальная печатная реклама то есть мы изображали починая с цебы На наших, скажімо так, снімках були і зображені саме ну, саме актуальні. Це наприклад, вітайся з колегами, не будь байдужим до старих. Потім переходь дорогу на зелене світло, а не на червоне. Це все було за скажімо. Ну, Я думаю, що перейдемо і до подробиць. А також подивимося ще один ролик і все ж таки розкажемо про те, як проходила церемонія нагородження. Щоправда, після прогнозу погоди. І до речі, не забувайте номер нашої студії 213 тринець 203-146-24. Можете телефонувати та задавати свої питання нашим гостям. Итак, доброе утро всем, кто к нам присоединился. Напомню, что у нас в гостях организаторы конкурса под названием «Тебе выбирать». Конкурс социальной рекламы и победитель этого конкурса Юлия Пилипенко у нас в гостях и организатор, специалист Запорожского центра, областного центра молодежи Валерия Авчарова. І власне ми зупинилися перед прогнозом погоди на графічних роботах. Власне, про одну з них про вашу вже поговорили. Я так розумію, що їх було багато, і з них зустрічалися і доволі унікальні. Так, угу. да, були роботи різні, були е, е, такі роботи, от, які... вмещали в себе серию нескольких работ, например, тематические, вот как у Юли, да, например, mm. когда она подала несколько фотографий, которые mm. по тематике mm. были одинаковы. Да, да. Mm -hmm. Но э, была одна уникальная работа, которая нам запомнилась тем активностью ее автора. И о, это был Андреевский Артем из города Энергодар, которому 33 года, и он сделал свою работу пальцем одной ноги в силу своих возможностей, да, которые немного у него ограничены, скажем так. Вот. Но, тем не менее, человек стремится что-то делать, принимать участие и как бы спасибо большое таким людям, которые э, все равно, вот, несмотря ни на что, они проявляют свою позицию mm -hmm. и стараются что-то делать mm -hmm. и меняться. Хорошо, у нас кстати есть еще один ролик. Давайте посмотрим вместе, как раз и попробуем обсудить и прокомментировать его. От, власне, ще одна робота, якраз і про те, як варто поводитися, і про те, які рішення знаходити в певних ситуаціях. Чия ця робота? Це робота учніць Хортівського національного реабілітаційного багатопрофільного центру. Вот а они это на у нас на да, -да, да, да. Они активные участники были конкурса, очень много работ в разных номинациях. И внешнее, и печатное, и видео. И они заняли второе место в э, печатной рекламе. И третье место вот, на видеороликах заняли. Молодцы. Ребята, активничают, и за это им большой плюс. Да, у нас, кстати, вчера, по-моему, да, только состоялось награждение да. победителей. Сколько всего было номинировано дипломами участников? У нас получается три номинации, да, социальное, mm -hmm. внешнее, печатное видео, и в рамках каждой из номинаций было три призовых места. И всего, получается, было 9 призовых мест, ну, а человек было награждено 13 в силу mm -hmm. того, что иногда одну, под одной заявкой mm -hmm. есть несколько авторов, соавторствия, которые подавали. Юля, ну, вы в дальнейшем как планируете поступить с тем буклетом, с теми работами, которые сделаны вашей команда? кстати, вы сами делали или у вас было несколько человек, которые работали? У нас была целая команда. команда. Да, наша команда состояла из депутатов молодежного совета. Также нам очень сильно помогла студия «Респект». Им огромное спасибо. Они нам, скажем так, помогли воплотить все наши идеи. После того, как мы отсняли, скажем так, свои фотографии, мы сразу их разместили в университете, мы разместили их в соцсетях, мы разместили их у себя в группе Минской молодежной рады. Также мы не думаем на этом останавливаться, думаю продолжать тоже придумывать такие же проекты, которые будут доступны не только, скажем так, взрослым людям, чтобы это было понятно детям, чтобы это было понятно всем, чтобы это было примером, скажем так, служило, и чтобы люди понимали. Кстати, мы совсем забыли, что в принципе жюри это выбирала работа. Кто был участником жюри? Мы делали такое, жюри старались сделать разносортным, чтобы mm -hmm. были представители mm -hmm. всех структур и организаций. И, и, Отдельно работала жюри по номинациям. Mm -hmm. То есть видеоролики смотрели те люди, которые больше да, занимаются какими-то видеомонтажами. Кстати, там, Анна, коллега наша, Ирина принимала непосредственное участие в жюри этого конкурса. Да, спасибо ей большое. Yeah. Она была как и на жюри присутствовала. И вчера на финале тоже награждала наших участников. Спасибо как mm -hmm. бы, телеканалу, что откликнулись. Вот еще также был представитель агентства «Озон Групп», uh -huh. это был, также был представитель областного студенческого совета и представитель центра социальных служб. Ну, а печатную продукцию и внешнюю смотрела Анна Нечипуренко, главный редактор журнала VIP Club. Это были представители маркетингового агентства смм Studio начальник отдела нас... молодежи. В общем, все те структуры, которые работают с рекламой, либо же с молодежью, они все были задействованы и принимали. Ну, учитывая то, что, как вы сказали, было на первом конкурсе 53 участника, я надеюсь, что у вас выполнены силы того, чтобы и второй конкурс также состоялся. поэтому, Конечно. Ну, пожелаем вам успеха в любом случае. Все те работы, которые были представлены на конкурсе, чтобы они воплощали жизнь, действительно, появлялись на бигбордах, появлялись в учебных заведениях, и ролики также были на телеканалах. Спасибо большое. Да? Який стих, росла, вам бажаємо успіху. Наша програма продовжується і після астрологічного прогнозу вітаємо ще одних гостей у нашій студії та розповідаємо, який концерт необхідно відвідати уже сьогодні ввечері.